Всем привет! Я думаю, что вас сейчас посетит вполне логичный вопрос. Почему я решила снять подобного рода видео? А все очень просто. Дело в том, что на днях я смотрела кучу видео на ютубе, начиная от того, как поют наши звезды без фонограммы, и заканчивая тем, как чихают различные животные. И меня последние видео так умилили, и тут я вспомнила, что ведь и люди тоже чихают абсолютно по-разному. И вот я пораскинула мозгами, представила, какие виды чихов мне встречались в моей жизни, и решила вам сегодня их продемонстрировать. Если в вашей жизни еще встречались какие-то типы чихающих людей, которые я не упомянула в этом видео, то обязательно напишите мне об этом в комментариях. Ну а мы давайте приступим. Итак, первый тип — тихушник. Это тот человек, который чихает абсолютно беззвучно. И обычно так стараются делать люди в каких-нибудь общественных местах, чтобы не привлекать к себе слишком много внимания и при этом не чувствовать себя неловко. Но тем не менее, хочу вам сказать, что это все равно выглядит немного странно. Второй тип — абсолютная противоположность первому. Это тот человек, который даже своим чиханием хочет быть в центре внимания, чтобы лишний раз на него кто-нибудь посмотрел. Третий тип — пискля. Чих этого человека постепенно переходит в ультразвук. Четвертый тип неопределенный, и я думаю, что он знаком почти каждому из вас. Это то чувство, когда ты вот-вот хочешь чихнуть, собираешься с мыслями, ждешь этот торжественный момент и вдруг перехотел. И вот опять ты чувствуешь, что надвигается волна чихания, и что скоро она тебя накроет, вот еще чуть-чуть и опять перехотел. И вот кажется, что тебя как будто кинули. Пятый тип — предупреждающий. Какой он молодец! Он очень сильно заботится об окружающих его людях, чтобы они ни в коем случае не испугались его неожиданного чиха. Поэтому он сразу всех предупреждает, чтобы все уже были готовы к этому моменту. Извините. Шестой тип — это аллергик. Но тут, я думаю, и так все понятно. Его непрерывное чихание вызвано каким-то предметом, на который у него аллергия. Последний, восьмой тип, делает вид, как будто ничего и не было. Это тот человек, который вообще не придает никакого значения чиханию и просто-напросто его не замечает. Да, мы тоже вчера собирались пойти на этот фильм. Только потом что-то дома почитали комментарии. Извини. И там больше негативных, чем позитивных на самом деле. Поэтому мы выбрали другой сеанс. Ну вот, это все, что я вспомнила. Обязательно пишите в комментариях, к какому типу относитесь вы, когда чихаете. Ну а если вам понравилось это видео, то ставьте пальчики вверх, подписывайтесь на мой канал и до встречи в новых роликах.